Ты удивлен, путаются слова, и как-то клонит сон свинцовая голова. Так я тебя не звала, хотя уже все равно от меня не уйдешь. Ты пил мое вино. Я тебя не звала, хотя уже все равно от меня не уйдешь. Ты пил мое вино. Я тебя не звала, ты сам ко мне пришел. Жаль только у меня ты сердце нашел. От света я отвернулась, мне 42-й июля. Я боюсь серебряных пуль. От света я отвернулась, 2 июля. Знаешь, я боюсь серебряных пуль. Остановите поезд, я сойду. Это не актуально. К тому еще и лживо. Останови сама. Или выходишь на ходу. Желательно сама выходишь и красиво. Я как-то резко захотела вдруг назад. Ну, туда. В будильник в 6 утра полярной ночью и бежать. Вот куда бежать? Вокруг самой себя? А, вокруг всего вокруг. Время очень точное. Время вообще беспощадно, как чума. Но поверьте, изящные драгоценности не сыщешь. От времени и горя тума. Хотя время может стать твоей духовной пищей. У времени врагов 160, 365 равнодушных, предателей 12. И еще 12 тех, кого вообще не надо слушать. Время мстит всем. Смеется и бежит своей дорогой. Ну, как тот поезд. Остановите поезд? Нет, не пойдет. Да потому что я сейчас и есть тот поезд. Летят на север, на юга не хотят, и все теперь наоборот, луна, солнце греет, о как. Все это что-то значит, и в спину дышит кто-то чужой, а мне говорят, держись, мать, и бой. Ведь только на снегу самые черные пятна, только на бегу ты не услышишь всей правды, только в тишине серебряные звуки. Не отпусти руку, не отпусти руку, правда всегда одна, и нет половины на небе белый дым, и мы не любим, и лучше, и угорели, и мы горели. Правда всегда
В правде ведут не ноги, а молитва в голове. Я набираю силы оттуда, куда и уйду. Я ушла нелюбимой, любимой уйду.